Всем привет, всем доброе утро. На часах у меня 8 часов. На улице снова яркое солнце и минус 4 градуса. Вот такая вот сейчас погодка. Днем плюс и солнышко, ночью небольшой мороз. Птички уже здесь. Снова была пустая кормушка, насыпала. Теперь они летят и летят. Сала уже нет. Не понимаю, или же они его съедают, что вряд ли. Все-таки дятел помогает, и сало падает вниз. Хотя Андрей его привязывает проволокой очень крепко. Сало находится в сеточке. Но вот, сегодня встала, снова этого сала нет. А может быть и склевали, потому как вот там что-то осталось в сетке. Вот синичка там еще доклевывает. Может и склевали. Часто садятся на сало, часто его едят. Ночь в городе, слава богу, прошла спокойно, но без сирен не обходится. Сейчас она снова загудела, а вчера и 2 часа, и 3 часа гудела эта сирена, только отбой и снова начинает гудеть. Вот так сейчас постоянно. Но ничего нигде сейчас не слышно, кроме сирены. Сейчас, друзья, у нас масленичная неделя. Нужно печь блины. Андрей уже просит блинчиков, мама просит. Сегодня надо какие-то испечь. Но пока я еще в этом году не испекла ничего, хочу предложить вам повтор. И повтор 2 рецептов сегодня. Они коротенькие, поэтому рецепта 2. Первый рецепт — это блины с рисом и тушенкой. Очень вкусные. Я, наверное, такие сделаю еще и на этой неделе. А вторые — это не блины, а оладьи или коржики, панкейки. Их можно назвать как угодно. Это медовые оладушки. Они не жирные, выпекаются без масла практически. Получаются вкусными, сладенькими. В общем, попробуйте обязательно. Кому интересно эти 2 рецепта, можете посмотреть дальше видео. Сегодня мне, конечно, нужно готовить еду. Ни первого нет, ни второго уже. И надо записаться в поликлинику, проехать к врачу. В общем, это мои дела. Небольшие проблемы, мне кажется, побочка от приема таблеток. В общем, нужно проконсультироваться с врачом. Но я думаю, это немного времени займет. Что-то сейчас приготовлю, что-то потом. Так что вот такие планы на сегодня. Сейчас быстренько нужно сварить маме хотя бы суп, чтобы был на обед. Ну, а потом, конечно же, буду готовить дальше. Сейчас, друзья, хочу быстренько приготовить блинчики, фаршированные рисом и тушенкой. Тушенка вот у меня такая, которую дают на гуманитарку. Полбаночки у меня. Быстро сделаю тесто на блины. Значит, молоко, яйцо, водички немножко, щепотка соды, пол чайной ложки соли, чайная ложка сахара и 2 столовые ложки растительного масла. Сейчас вот это хорошенько перемешиваю. Рецепт напишу в описании видео. Добавила муки и замесила такое блинное тесто. Тесто у меня не слишком жидкое, потому как я хочу блинчики, чтобы были не очень тонкие. Все, оставляю тесто минут на 15. Рис отварила в мультиварке на режиме молочная каша, всыпала 1 к 2, залила рис горячей водой. 25 минут, и рис готов. 1 крупную луковицу порезала и натерла 1 морковку. Обжариваем в небольшом количестве растительного масла, просто до мягкости. Почему немного масла? Потому что буду добавлять еще тушенку, она жирненькая.
Выкладываю тушенку, добавляю смесь перцев и приправу для шашлыка немножко. Соль не добавляю, потому как консерва соленая. Потом уже попробую рис вместе с этой зажаркой. Если нужно, досолю. Ничего не жарю, просто перемешиваю и прогреваю. Зажарочка в рис готова. Добавила еще зубчик чеснока порезанный. Сейчас все перемешаю и отправлю в рис. Перемешала зажарку с рисом. Немножко все-таки досолила. Друзья, это уже вкусно. Риса, может, у меня и многовато, но если даже останется, его и так можно поесть. Очень вкусный получился рис. Можно, кстати, и такое блюдо приготовить с тушеночкой. Вкусный-вкусный рис. Теперь быстро-быстро жарю блинчики. И фарширую их обычным способом. То есть выкладываю начинку и теперь сверну конвертиком. Вот так, эту сторону. Ну, как обычно. Одной рукой неудобно, сейчас буду сворачивать. Все, блинчики готовы. Из данного количества у меня получилось 16 штук. Здесь 10 и еще на другой тарелочке. Так, положила я в тарелочку блинчики. Здесь у меня сметана и немножко соуса. Соус чардаш. У меня вот такой, очень вкусно. Ну что, пробуем. Блинчики очень нежные, очень мягкие. На молочке получаются. Вот смотрите, внутри рис. Берем соус, сметанку. Красота. Вкусно, друзья. Очень вкусно. И блинчики классные, начинка классная. Вот вам еще один рецепт с тушенкой из гуманитарки. Очень вкусно, мне очень нравится. Сейчас маме понесу. Ей понравится 100%. Хочу приготовить сегодня медовые коржики на сковороде. Без яиц. Они получаются мягкие, вкусные, сладенькие. Значит, что нужно? У меня чашка 300 мл. Всыпать эту чашку муки в миску, добавить 100 грамм сахара, столовую ложку меда и чайную ложку соды без горки. Теперь нужно влить такую же чашку молока и все перемешать венчиком, замесить однородное тесто. Тесто получается не густым, не жидким. Ну, обычно я делаю такую консистенцию теста для густых блинов. Теперь тесто нужно оставить минут на 10. Сковородку теперь нужно разогреть. И масло не наливать, а вот так вот смазать просто кисточкой. Жарить эти коржики, или их можно назвать оладьями, панкейками, как угодно. На огне ниже среднего до тех пор, пока вот появятся вот такие вот пузырьки. Немножко огонь сделала меньше. Перевернула и еще около 1 минутки буду жарить. Все, пожарила. В общем, друзья, скажем так, это медовые панкейки. Ну, чтобы говорить по-нашему, говорим медовые оладушки. Они не жирные, готовятся без яиц. Безумно вкусные, сладенькие, обалденные. Вот в этой тарелке и еще вот столько, смотрите. Получается их достаточно много. Кушать их также можно с медом. Можно с вареньем, с нутеллой или что там у вас есть. Но мне кажется, с медом лучше всего. Сейчас я попробую. Я их попробовала, ну так. Очень вкусные, очень. Нежные, мягенькие. Просто тающие во рту. Какая красота. Смотрите, в середине как пух. Обалдеть. С медом вообще классно. Так что попробуйте. Очень вкусные. На данный момент, на эту минуту в городе
все тихо, все, слава богу, спокойно. Но сирена гудит и гудит и гудит. Все, всем до вечера.